Мы слов хороших мало говорим, а хорошие слова порой дороже злата. Ведь жизнь проходит так, что мы летим туда, откуда нет уже возврата. А слова за нами идут вслед. От них зависит наша вечность. Ни для кого ведь не секрет, все губит на земле беспечность. Вот здесь на земле пока живем, словам не придаем значения. А будет, что когда умрем, не можем изменить уже решение. Вот надели маски, глаз не видно. Коронавирус, всюду говорят. А мне порой так обидно, под маской люди не молчат. Виновны все, они считают, сам президент, конгресс, сенат, департамент полицейский обвиняем, а хороших слов, увы, не говорят. Под маской вроде безопасно, так люди думают всерьез. И продолжают говорить напрасно. Поверьте, будет больше слез. Нас маска не спасет и счастья не прибавит. Не может маска сердце изменить. Хочу, чтобы каждый мог себя заставить побольше слов хороших говорить. Дистанцию 6 фитов соблюдайте. Здороваться нельзя, бацилла прилетит. Да вы лучше за словами наблюдайте и слушайте, что Бог об этом говорит. В одно мгновение все мы изменились. Кто поменял вас, люди, и когда? Ведь раньше мы общением гордились. Хочу сказать, очнитесь, господа. Нельзя нам, дорогие, друг без друга. Общением надо дорожить. А если чувствуешь, что в сердце вьюга, хорошее начните говорить. Хорошие слова излечат раны. Поднять помогут человека, ободрить. Ну почему на жизненном пути лишь ураганы? Как мы могли хорошее забыть? Хорошие слова все в дефиците. Ну как могли мы их забыть? Вы слов хороших больше говорите. Без них, поверьте, будет трудно жить. Ведь самих себя нам трудно обмануть. Мы знаем, от чего страдаем. Хорошие слова надо вернуть. И жизнь свою мы поменяем. Жену, детей... Не мужа любим, а часто это говорим. Да и ближнего порой мы строго судим. Нет лучше, чтоб общаться с ним. С друг другом говорить желания нету. Казенные слова. Привет. Ну как дела? Порой не слышим даже мы ответа. Опять нас маска подвела. Любить. Снить. Вот наша доля. Улыбки. Добрый взгляд надо вернуть. Я думаю, на то есть Божья воля. И лицо к нему нам надо повернуть. И он наполнит добрыми словами. Пусть Бог научит, как нам говорить. Да не будем мы греху больше рабами. И станем всех людей вокруг любить. Аминь.